Здравствуйте, купила я, значит, стиральную машину, обзвонила 6-7 компаний, чтобы помогли мне установить. Но они все сказали, что могут приехать только завтра, при этом сказали, что это все обойдется мне в 3000 рублей. После я долго сидела, думала, тут зашла мне соседка, порекомендовала компанию «Бодрый сантехник». Приехал, значит, молодой парень в чистой одежде, зашел в бахилах, такой вежливый, привез с собой инструменты. Привез шланг и кран, получается. И установил мне это все быстро и качественно, при всем при этом взял за это только 1800 рублей. А еще дал гарантию 2 года. Сейчас у нас мало когда привозят свои инструменты, то есть шланг и кран, при этом они еще берут за это дополнительную плату, а вот Бодрый сантехник компания у меня ни копейки за это не взяла. Всем рекомендую эту компанию.